ваша очередь. Волнуетесь? Ваш воспитанец. Да, мы сейчас вместе будем погибать на сцене. Снимите нас. Последние минуты жизни. Кристина Земцова приехала из Тамбова. Она исполнит для нас колокольный звон, слова иеромонаха Романа, музыка Виктора Захарченко и сказание о русской земле, музыка Нины Мешко, слова Максимилиана Волошина. А дирижировать оркестром будет профессор Академии Гнесиных Владимир Бурбулаков. Не слыхать и людей, не видать церквей, ни белых монастырей, ни крестов, ни дворцов, ни дворов, ни хлебов. Не жит Русь разоренная, окровавленная, опаленная по всему полю. Диван
искалось, чтобы мы ее царство русское в питье не распили, в словах не заговорили, в хвостне не расхвалили, чтобы оно царство русское рделось, зорилось, жизнью живых, смертью святых, муками мучных. Будьте слова мои крепкие, лепкие, сочи соли, жгучи пламени, слова, которые не переговорил, будьте позади, которые переговорил, будьте впереди. Слова замкну, а ключи море океан опущу. Ваше впечатление от выступления в Козельске и вообще о фестивале? Знаете, для меня огромная честь участвовать в таком прекрасном конкурсе и прикоснуться к высокому искусству, познакомиться со столькими людьми из разных стран и поделиться творчеством. Я уже давно вас наблюдаю на этом фестивале, и вот первый раз мы записываем интервью. Скажите, ваше впечатление от выступления вашей воспитанницы сегодня? Ну, мне кажется, оно было вполне удачным, потому что та реакция зала, которая была и во время, и после выступления, она говорит о том, что зритель, по крайней мере, остался удовлетворенным тем, что мы показали на сцене. Ну, а если уж совсем откровенно говорить, каждый год, приезжая, выступая с своими студентами на фестивале, на конкурсе, получаешь какое-то не только удовольствие, но заряд на целый год вперед и смешанный с каким-то нетерпением и ожиданием следующего конкурса. Потому что 9 раз, и все 9 раз студенты вот нашего класса, моего класса, они принимали участие в этом фестивале. И если бы это не нравилось им, то мы бы не приезжали, поверьте. Поэтому для нас Козельск, конечно, уже такой же, а может быть в чем-то и важнее город, чем как и Москва или любые другие города, которые приехали студенты учиться. А вы помните первый фестиваль, который проходил здесь? Да, самый первый? Конечно. Вы помните, сколько народа было? Зал был полупустой. Ну, во всяком случае, очевидно, интерес и у жителей вашего города. И главное, что тех людей, которые специально приезжают. Вот вы не поверите, а на самом деле вот 2 человечка, как минимум, ходили к нам после выступления. Один из Находки попросил автограф на своей джинсовке, и Кристина с удовольствием дала автограф. На джинсовке не каждый раз это делают. То есть где-то на бумаге, на какой-то визитке это обычное дело. Но на себе автографы собирать, это действительно какое-то было удовольствие от того, что вот, понравившийся артист, артистка оставила след на его одежде. А второй не менее показательный пример – это человек, который закончил Ростовскую консерваторию и который произнес очень много таких профессиональных, приятных оценок нашей работы. И, безусловно, это как-то вдохновляет и дает толчок для будущего. У меня какое-то ощущение, что я в эпосе нахожусь. Былина такая получилась. Былины, да, это самое, такой этнофольк, такой мощнецкий, сочные, свежайшие гармонии. Как вы там еще и синкопировали, как вы мне попадали после речитатива, вы мне сказали? Репетиции можете представить? Нет, Это- я нет. Можно в YouTube забить. Я на посмотреть, контрабасе играл в этом, в народном, ну когда такой, ну, 1-2 курс, или даже, ну и до 5. Нет, я не, а как?
Ну, просто мы-то репетируем в классе достаточно много, но просто на оркестре всего 20 минут На было. песне у нас всего ничего. Ну, 2 недели назад. И то потому, что вторая Ты девочка не монстр, приехала. ну ты монстр. А здесь я даже, ну это... А вы корифей, как еще назвать? Ну, теперь уже да. Да, тут не это самое, ну то что... Вот, кстати, вот. Все записано. Ёлы-палы, и теперь я прилечу и попаду в историю, да? Там не ругайтесь, самое главное. А, мат? Хорошо, я постараюсь быть. Это самое, конечно. Вот, а теперь о Гнесинке можно. Да, вы там, это самое. Я, не поверите, но с 86 по 88 ездил туда на поступление к Егорову. Он Борис работает, Михайлович? конечно. Ну, это мой педагог, я же 4 раза заканчивал академию. Но вот когда вы приехали, я уже 1 раз закончил, как баянист, оркестровый Не, дирижер. в 88 меня призвали служить, понимаете? А я уже пришел после института уже. Вот, Владимир Алексеевич преподаватель, профессор. ну, мы бы были где-то там рядом, вот если бы в свое время это самое так получилось.